Всем привет! Распаковка рюкзака Safari, приобретенного в розетке. Пришел он вот в таком пакете. Пакет фирменный Safari написано. Рюкзак. Вот он. Он такой с листиков. Красивый, да? В листьях. Вот здесь веточка. Тоже какая-то ветка с листьями. Тут от цветоотражателей. Вот, к сожалению, на нем нет, да, светоотражающих элементов. Надо самим нашивать. А так рюкзачок очень красивый. Даже брелочек. Есть брелок, да. Сафари. Написано Сафари. Смотрим кармашки. Первый. Один карман у нас... Такой, такие замочки. Замочки. Так, открываем. Тут у нас вот так вот. Тут даже вот такая вот... Такая тоже внутри картинка. Ну, это подложка та же самая. А вот здесь такая. Вот такие... Раз, два... Мелкие кармашки. Вон. Для мелочи. Угу. Дальше. Вот у нас еще есть такой на молнии. Этот должен быть вот на всю длину, да? Вот. Вот сюда. Вот, да, вот сюда, вот сюда, вот сюда. Угу. Есть. Дальше. Такие два кармана таких для воды. Есть боковые, да, боковые кармашки. Тут есть Safari, тут угу. Логотипчик. Тоже. И тут без логотипчика просто. Теперь есть это самый большой основной наш карман. И вот тут. Здесь отделение на этом планшета или хоть для тетради, для дневников. Тут дно. Покажу нам это дно. Посмотреть, какой расширенный. Вот. Вот оно. Угу. И вот это мы еще не открыли, большой карман. Такой отдел. Тут ну, если деньги. Для школьников, то сюда можно книжки, допустим, класть сюда, тетради. Вот. Угу. Что тут у нас? Спинка, да? Стирать можно его. На разрыв вот его пробуют. Водоотталкивающая ткань. Можно ходить под дождем. Тут такая лямочка. Ручка такая плотная, мягкая, да? Да, петли нет. Петли нет. И сзади. Тут у нас прям Safari на всю спину. Тут, о, тут кармашек. Можно для ключа. Есть карман, да, вот, да. Карман как из сетчатой ткани. Тут прям на такая лямке. Спинка маленькая. Спинка хорошая. Да, спинка здесь вот. Хорошая. И лямочки регулируются, как обычно, во всех рюкзачках. Ну, вот такой рюкзак. Сейчас еще наполненный покажем. Вот рюкзак, надетый на девочке. Ну, прекрасно смотрится. Где-то вот на рост 1,50 м будет отлично смотреться. Всем спасибо за внимание.